Жуля, иди сюда. Жуля. Муси-пуси, отстой. Сердючка, рева. Что только на стенах не понапишут, а, Жульен? Утесов супер. Аншлаг the best. Это уже я написал. Весь дом под магазины все попродавали. О, вселенное мясо. Аптека Боярушка. Интернет-кафе. А компьютеры у них... Фу! Вот раньше компьютер был. Одних девок его обслуживало. По 12 штук. Зою помню. Зою. Программу набивала. Что она своими руками выделывала? Боже мой. Весной это было? Или зимой? А, Жульен? Эх, раньше здесь с гармошкой сидели. Выйдет гармонист, сядет среди девок и ну наяривать. Ты ему хоть там сначала поиграл чего, а то сидит, наяривает. О, видал? Девки молодые, нынче не те. Проходят, да и даже не здороваются, будто не видят. Молодые, а зрение уже плохое. Совсем испортились девки. Понятно, раньше девкам лет по 20 было, сейчас-то лет по 70. Вон старуха со второго этажа. Толстая, как 5 старух. Все время мерзнет, все время. Зимой, как припадет к батарее, так во всем доме температура падает. Говорят, она энергетический вампир. У соседа вчера опять свадьбу гуляли. Опять у них кто-то невесту украл. Но жених-то богатый. Они через 5 минут новую невесту по телефону вызвали. О, видал? Из 18-го. Боксер пошел. С тенью живет. Каждый день у них с этой тенью драка. Тень аж криком кричит. Этот боксер тоже иногда в синяках ходит. О, ты же кричит. А, не-не. Это отставной майор. Собаку свою под полкана этого муштрует. Ногу задрать, ставить, задрать, ставить, носочек тяни. Она у него на тумбочке спит. А по ночам в туалет вылизывает. Если бы ты мне еще двор вылезал, если бы знал, что так будет тяжело бы, ни за что бы в дворнике бы не устроился. Нахрен нужно. Вчера у соседа траву нашли. 5 тонн. В шкафу прятал. В наше время разве такое было? Чтобы за 5 лет ни разу не угостить. О, молодежь собирается опять. О, хулиганье. Опять уже придумать, что набезобразничать. Моду взяли тоже, звонят в дверь. И не убегать. Открываю, стоят, курить просят. Тут позвонили, я говорю, кто там? Откройте, вам смс-ка пришла, распишите. Как говорится, полный аншлаг. Аж аншлаг должны показывать, юбилейный по телеку. Слышь, Жульен, не пропустить. Пойдем. Пойдем со мной, Жульен. Пошли.